о том, что Россия на сегодняшний день, как российская цивилизация, как евразийская цивилизация, является главным и единственным очагом для подавляющего большинства наших народов. То есть башкир может быть башкиром на самом деле полноценно именно здесь. Там чуваш, якут, нагаец именно здесь. То есть, например, если он переезжает туда же в Турцию, например, тот же сибирский татарин, например, он через поколение, на следующем поколении уже потеряет. Уже там нет возможности сохранять свою культуру в поколениях. И эта возможность, вот это именно создание культурного очага, она находится именно здесь. И это мы должны с вами полностью осознавать. И здесь я бы хотел привести положительный пример маленького народа, буквально чуть больше 100 тысяч населения. Это нагайцы. Вы посмотрите, какие у них паблики в YouTube-канале, насколько они активны. Я бы особенно отметил астраханских нагайцев, юртовских нагайцев. Полностью пронизано патриотическим дискурсом именно про-нагайский. То есть именно нагайцы, они видят свое будущее именно здесь, вот именно в этом культурном цивилизационном пространстве. И это на фоне того, что кто-то на Первом канале ищет там несуществующую лошадь и так далее, да, вместо того, чтобы формировать платформу против тех же Идель Реалий или там того же Руслана Айсина, да, блогеров, которые, откровенно говоря, уже переходят определенную черту. Здесь мы должны с вами понимать, наверное, следующую уже такую миссию второго порядка – это наша просветительская миссия. Создавать порядок из информационного хаоса. И вот в этот хаос сейчас нас хотят погрузить, и мы видим его, его границы, что он почти близко